Привет, друзья! Это видео мы снимаем в поддержку студентов курса «Чистый крой». Это там, где мы кроим вот этот самый сарафан сразу на ткани. И он у нас еще и с французской выточкой. Посмотрите. Сейчас примерка, и я обещала показать студентам, как мы обрабатываем выточку двойным швом. Давайте посмотрим. Ну вот мы с вами на изнаночной стороне нашего сарафанчика. Вот здесь сейчас будем выполнять двойной шов. Смотрите внимательно. Мы с вами дали припуск 1 сантиметр. Теперь этот припуск надо подровнять. То есть вот держим ритм 1 сантиметр. Пришли в самую максимальную точку сантиметра. И вот это можно срезать. Давайте вспомним принцип двойного шва. Это упаковывание среза, который мы прошьем по лицевой стороне. Мы его упакуем с изнанки, то есть он окажется как бы внутри. Поэтому мы сейчас вот это срезаем, выворачиваем наше изделие, нашу выточку на правую сторону и будем прошивать швом 0,4 см от края, для того, чтобы потом этот припуск упаковать с изнаночной стороны. Сейчас обрезаем. Чтобы не заблудиться, с лицевой стороны поставим меточку конца выточки. Вот так. Вот так чуть-чуть можно и выточки отметить. И убираем сметочную строчку. Вот так наша выточка выглядит на правой стороне. Я вот отметила центр. Мы возьмем вот таким образом припуски. Не забывайте, что здесь косой крой. И надо быть прям предельно осторожным. Новички вообще рекомендую сделать сметывание. То есть сметать стороны выточки аккуратненько. После этого прошивать машинной строчкой. Итак, мы с вами находимся на лицевой стороне нашего платья. Уже машина готова прошить первую строчку. Расстояние от края будет 0,4 см. Мы потом обогнем и прошьем швом еще 0,5 см. Смотрите, я местами иголочками сколола, да, потому что косой срез. Следим за тем, чтобы выточка у нас ровненько прошилась. Так, ну все, поехали. Ширина шва 0,4. Делаем закрепочку. И так пальчиками аккуратненько поддерживаем долевую и уточную нить, чтобы не растянулась. Держим под контролем конец выточки. Сейчас мы должны очень плавненько вот сюда уйти. Сейчас плавненько уходим. Вот так делаем закрепку. Оп. А теперь смотрите, чтобы вам вот прям совсем все стало ясно. Смотрите, на лицевой стороне выглядит это все вот так. То есть мы прошили по лицевой стороне. Сейчас чуточку я еще подровняю вот этот край. И выточка у нас, смотрите, мы с изнаночной стороны просто вот этот припуск вот так прошьем швом 0,5 сантиметров. И он окажется внутри. Вот такой фокус. И все будет очень чистенько. Вот мы уже на изнаночной стороне. Осталось прошить одну строчку, и все готово. Смотрите. Вот он, тот самый шов, который у нас на лицевой стороне был. Он окажется в раскол. То есть мы будем его выправлять. И машинной строчкой на 0,5 сантиметров придем вот сюда в конец выточки. Начнем от бокового среза. Можно опять местами иголочками сколоть, чтобы не было перекоса, особенно новички. Прям вот с ней не надо торопиться, аккуратненько. Прям край лапки я веду по срезу. Иголочки убираем. Следим за тем, чтобы шов был в раскол. И едем. И сейчас плавно-плавно будем уходить в конец выточки.
Придерживаем. И вот прям как с горочки скатились. Смотрите сейчас. Оп, никакой закрепки не делаем. Посмотрите, какая красота. Сейчас покажу. Сейчас завяжем узелок и спрячем внутрь выточки. И все, готово. Вуаля! Вот так наша выточка выглядит с изнанки. Смотрите, какая она прекрасная. А вот так она выглядит с лицевой стороны. Красота!